Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І ми будемо говорити про роботу Верховної Ради з нашим гостем, народним депутатом України Олександром Момотом. Вітаю вас, пане Олександре! Добро насправді як вам відчуття? Чи дійсно Верховна Рада, на ваш погляд, буде весь тиждень працювати активно? Я хочу в це вірити. в это хочуть вірити і надіються мої избиратели, наші избиратели, громадяни України. Они ждут от э, Верховного Совета э, плодотворной работы. У страны масса проблем. Вот масса... какие проблемы, на ваш погляд? Вы понимаете, я как депутат-мажоритарщик, э, в отличие от депутатов-списочников, как говорится, привязан к своему избирательному округу, как, знаете, мать и ребенок пуповиной. Я регулярно провожу приемы своих избирателей. Вот последний я проводил 23 э, ма э, февраля э, прием в день э, Дня Защитника Отечества. Взагалі, что турбует ваших выборцев? Так вот, э, Не выплата зарплат, пенсии, может быть, что-то еще. Вот, э, вы знаете, э, народ, я почему-то ожидал, это я уже проводил третий прием, на котором побывало в общей сложности, наверное, уже человек 150 на этих трех приемах. Так вот, э, вопросы как раз материальные, я ожидал, что они будут. Ну, что они будут составлять там 3-5%, я не ожидал. А главные вопросы, которые мои избиратели задавали, это жилищно-коммунальное хозяйство. И я думаю, никого не нужно убеждать в том, что оно требует реформ и реформ радикальных. Э, ну, в чем у самое? Вот какие это должны быть реформы? Если докладнее, что это должны быть грошей на утепление, на оновлення систем, или что-то возможно. Надо реформировать систему. Система должна быть не только прием платежей, а система работающая. Нужно, вы понимаете, тут нужна не революция, а эволюция. Мне прописали этот термин, я уже давал интервью в Днепропетровске, такое, разогнать многие, да почти все люди, недовольны работой же. Но все равно какой-то орган, какая-то организация должна будет обеспечить создание определенных условий для проживания. Ведь наш гражданин, как, ну понимаете, утром проснулся и до поздней ночи. Какой подъезд, какое освещение, работает ли лифт, есть ли э, горячая вода, угу. какая ну, температура. Другие, э, ложить ребенка надо с флеком двухлитровым и горячей водой под одеяло. Вы знаете же эти секреты. Добре, так а как вы бачите всю эту ситуацию, если вот действительно в Укрупнение э, жилищно-эксплуатационных контор, создание мощных центров, по содержанию жилья. Вы понимаете, мы разорвали центры влияния, как говорится. Все жилье находится на балансе городских жилищных управлений, а занимаются жильем жеки. Они не заключают договоры на ремонт лифта, на содержание лифта, а я потребитель услуги иду в жек. То есть нужно привести все к одному знаменателю. Тот, кто содержит на балансе, тот получает деньги за услуги, и эти услуги э, оказывают. Не должно быть угу. размытости. Ну, певно, это все треба прописать в законопроекте. Вы уже работаете на это? Безусловно. И я, ну, мне, допустим, повезло, э, мой коллега-депутат Днепропетровского областного совета Геннадий Темник стал министром жилищно-коммунального хозяйства. И мы, так сказать, вместе будем работать и имеем наработки. Проблемы-то общие и в Днепропетровске, и в Донецке, и в Харькове, и во Львове. В основной массе народ хочет повышения качества услуг. Или вообще даже не повышения, а оказания услуг. Потому что многие условия услуги э, сведены э, к нулю. Вторая проблема, э, на которую наши люди обращают внимание медицина. Все ругают, конечно, медицинскую реформу. Понятно. Изменений боятся все. Изменений боятся медицинские работники, изменений боятся э, наши, так сказать, э, пациенты. Я не хочу называть больные. Э, Но пациенты. все-таки, вы вважаете, что это добрая инициатива, ну, вот реформу? Я думаю, что никого не нужно уговаривать в том, что реформа медицины нужна, Але ж но. Грошей на це немає, ну, же согласитесь, это. их никогда не хватит, если мы будем хотеть делать любую операцию в сельской больнице. Никогда мы должны определить центры оказания серьезной помощи, тогда мы их сможем оснастить, подготовить персонал. Вы же посмотрите, в Израиле половина врачей работают выходцы из СНГ, а средний медперсонал, так по-моему, там все выходцы. А чему там працуют? Потому там платят действительно за И работу. Платят. И наши люди, все-таки образование в Украине, мы много говорим, я не хочу на эту тему, не считаю себя специалистом, но вот я считаю существ, существовавшие в годы Советского Союза система образования и высшего и среднего она достаточно высокий уровень имела. И нам не просто нужно отвергнуть все то, что было, поставить крест и посмотреть на Запад, а просто создать хороший симбиоз такой новых наработок и старых достижений. Добрая. А есть моменты, або есть идеи, как питать ее реформу и другим иным шляхом, или как? Ну, люди я не вам задоволен. скажу, в недавнем прошлом я возглавлял Приднепровскую железную дорогу. А в нашей системе есть медицинские учреждения, и они выполняют две функции. Одна функция, общеизвестная для всех, это охрана здоровья работающих пенсионеров и прописного населения, а вторая функция это контроль состояния здоровья людей от которых работников, от которых зависит состояние безопасности пассажиров, техники, поездов, безопасности движения, ну то есть людей, которые управляют поездами, управляют движением поездов, работают на высоте, на контактной сети, ну то есть в особых условиях. Так вот я вам скажу, что мы стали внедрять первые, это первые шаги внедрения страховой медицины. Я вижу, вот это единственно правильный путь э, э, развития медицины. Хотя сейчас тоже там не все так просто. Не сейчас все страхование... так просто, но по крайней мере для нашего работника, за которого страхование э, коллектив 50% взноса делает коллектив, 50% самостоятельно. Если вы думаете, что это катастрофически много, нет, это 25 гривен. Но, в месяц зараз мы говорим трошки про разные вещи мы говорим про отдельные компании да. про отдельных просто то же самое людей. во всем мире может кому-то это не нравится но лучшего не изобрели и в Израиле и в Германии и в Соединенных Штатах медицина страховая но государство должно определить кто за себя должен и обязан заплатить сам а кому государство должно помочь А но застраховать застраховать всех. И медицина должна быть страховой. Вы же знаете, что в больницу, и я же вам новость не открою, в больницу нужно пройти зубровать, принести шприц, принести ватку, да? Не а наскрись, иногда... Наскрись. не, ну там, где вы за вырватый зуб заплатите тысячу гривен, безусловно, нет. Ну, взагалі, ми говоримо про різне. Ну для того, щоб ще люди могли платити, ну власне і зарплати треба платити вчасно. Тому що ну всім відомо, що до виборів, нібито і виплачувалось, після виборів були проблеми. Дійсно, закривали рік, 2012 складно. Як уникнути цієї ситуації в 2013 році? Чи обговорюється це в Верховній Раді? Та вопроса сучастувати не должно. Вот я вам по своей предыдущей работе скажу, что у нас просто стояла выплата заработной платы, приоритет номер один. Приоритет номер два налоги, потому что налоги это чья-то зарплата. Это зарплата врача, милиционера, солдата, офицера, ну, учителя и других людей. И третий приоритет был энергоносители. И вот для себя определить это несложно. Это не сложно, когда раз, разложены. Я думаю, что правительству хватит сил победить. Тем более сумма в объемах страны не катастрофическая, миллиарды ревен. Ну, з огляду на те, що вы колишній залізничник, так би мовити, і на, посаде високій посаді були, як ви от зараз дивитеся ніби горы, да, з Верховної Ради на галузь, взагалі нашу залізничну, зокрема, те проблемы, которые иногда выникают с иностранным железным ну я, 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 я так понимаю, что вы хотите меня спросить за Hyundai, я, я вам должен сказать, что это хорошие поезда. Это поезда, которые соответствуют уровню, мировому уровню. Ну, априори, согласитесь, Hyundai не сделает плохого. А в чем тогда причина? Расскажу, расскажу. Я сейчас по поручению премьер-министра... Александр Юрьевич Вилкула работаю, так сказать, над этой проблемой комплексно для того, чтобы я не знаю, это выльется в законопроект, может, это выльется в постановление правительства. Как избежать создавшейся ситуации в дальнейшем? Ведь укрозлезницы и другим отраслям регулярно нужно обновлять подвижной состав, основные фонды. Если говорить об Укрзалезнице, то Нужно обновлять магистральные электровозы, пассажирские вагоны, парк пригородных электропоездов, тепловозов. Все изношено на 70, 80, 90 процентов. За... в чем причина поломок В чем причина? Поездок? Причина банальная. Поезда прошли испытания, но прошли испытания с пассажирами. Вы же понимаете, что времени для запуска вернее, для проведения полноценных испытаний просто не было. Так Поезда... под Поезда... загрозу ставляться життя людей, взагалі пассажиров. Про <свят> це не подумали -то? Я по-другому скажу. Загрозы жизни не было. Безопасность людей, да, комфорт, неудобство, Мерзли люди, долго в пути, опаздывали на стыковочные рейсы. это, было. это ничего, это да? было. Это не страшно. И э, я считаю, что железнодорожники извинились и вместе с производителями. Это страшно, это имидж. Вы понимаете, это прорыв. Вы ездили этим поездом? Нет, я, ну, я вот, боюсь, ну, честно говоря. Вот кажучи. не бойтесь, не бойтесь. Но, значит, я, просто... я ездил, для меня самолет... Э, до Дніпропетровська лететь 40 минут. в тому, що щоб довіра повернулась людей, треба певно якісь зробити кроки, чи є якась програма ну, виходу? Ну, я так? я считаю, что шаги очень э мощные и быстрые сделаны. Это рабочая группа, которую возглавил вице-премьер Вилкул, она быстро разобралась в ситуации, э создали программу, разработали, она осуществляется. Смотрите, за январь только одна отмена поезда 14 рейсов в день, это из 420 или 430 рейсов за месяц одна отмена. Это высочайшая надежность. Если бы так было в авиации, так мы бы угу. все же рукоплескали. А те же ну, российские поезды, они набагато гирши, чем Хендай? Какие российские? мы же не ездим не только на хендаях, на наши залезные. Скоростные поезда у нас только Хендай и сейчас находится в опытной эксплуатации поезд Крюковского завода. Ну, это же он появился через год после евро. Поэтому, так сказать, может и он будет хорошим поездом. Я только скажу одно, что принято жесткое решение, что больше импортных поездов у нас не будет. Иностранные поезда, но произведенные в Украине. То есть если кто-то и будет поставлять поезда в Украину то он обязан построить завод, нанять людей, провести свои технологии и построить. Но это записано уже прописано законодательно? Это законодательство не записано, это принято такое решение на правительственном уровне. Угу. Устно. Может быть, задание. я вам говорил о том, что мы сейчас готовим угу. в комитете такой документ для правительства. Я не знаю, может он законом станет, может постановлением правительства о том, как новая техника должна вводиться в эксплуатацию. В России существует мощнейший научно-исследовательский комплекс где могут подвергнуть любой подвижной состав любым испытаниям. В Украине, к сожалению, этого нет. Хотя все стандарты у нас разработаны о том, какие испытания подвижной состав должен пройти перед тем, как вести пассажира. Просто мы испытывали... Пасажира угу. поїзда відразу спитання йшли з пасажира. Да? Ясно. Дякую вам. Бажаю вам успіхів і в роботі, результатів в принципі, які б тільки покращили життя українців. Дякую. вам. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Олександр Момот. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.